Кстати, Тимур, я научил это самое гром ловить вертолет. Гром. А теперь Миша, бах, Миша, Миша, бах. Мишель. Гром, смотри, я его научил ртом ловить. Гром. Миша, ты турба. Ама гром. Гром. Кинь раз малому. Вот так вот отрам бери, понял? Бери, ну, по одному. Буна, она. На морду. Вот. Бала, а кто нормально, bunun üstüne конченая собака. Bir bezleri konçak sakin şurada. Мишель. Bak, Мишель. Ай, честно, yapsın belinden harfleri. Все. Все. Спектакль закончен.